Здравствуйте, вы смотрите программу Гюнтер ТМД, и сегодня у нас на повестке дня 13 вопросов, в том числе ратификация международных соглашений и ряд проектов законов. Сегодня до обеда у нас с утра состоялась присяга двух депутатов от парламентской фракции Кыргызстан. Это Исламбека Сарсеитова и Алмазбека Эргешева. Данные депутаты пришли вместо выбывших двух Чолпон Султанбековой и Талакули Саконовой. Здравствуйте. Можно вопрос? Вы занимали должность председателя профильного комитета. Расскажите, пожалуйста, предварительные итоги работы за год. Ну, во-первых, конечно, сейчас все рассказывать, время много уйдет. У нас на сайте за год то, что мы сколько законопроектов рассмотрели, какие соглашения были рассмотрены, и какие вопросы касательно вопросов безопасности, выездные заседания, все вопросы на сайте повешены. Спасибо большое. Здравствуйте, можно один вопрос? В связи с чем сейчас рассматривается вопрос у председателей профильного комитета Тюркениша? Как в связи с чем? В связи с чем? В связи с созданием новой коалиции. В связи с созданием новой коалиции, вы знаете, что в оппозиции осталось 3 фракции, форматирована новая коалиция, поэтому, значит, все председатели комитетов рассматриваются заново. Знаете по закону, что комитет по правоохранительным органам и комитет по бюджету должен перейти в оппозицию. Бирбол, так как Бирбол возглавлял комитет по бюджету, также они возглавляли комитет по правоохранительным органам, и председатели сложили свои полномочия, и будут новые выборы сейчас. От вашей фракции кто был представлен и на какие должности? На бюджет, на комитет, на председателя комитета по бюджету Тилаев Таволды, господин Тилаев Таволды, а кандидат на председателя комитета по правоохранительным органам господин Джинчуроев Мирлан. Спасибо большое. Здравствуйте. Парламентская фракция Атамекен на какую должность представила, на какую должность председателя профильного комитета представила свою кандидатуру? Комитет по бюджету и все. Это у нас? Это у нас Эдуан Ашанов, комитет по бюджету, председатель. Вы являетесь членом комитета? Фискального. Фискального. Спасибо большое. Спасибо. Представители вашей фракции занимали ранее должности председателей 2 комитетов. В этот раз на какой комитет председателя претендует фракция Бирбол? Сегодня в бюллетене фамилия Шадиева Аскар Ильмаевича по международному комитету. Ранее он занимал какую должность? Он занимал пост председателя бюджетного комитета. Как вы думаете, как это отразится на том, что вы теряете позиции, что меньше будет? Ну, наверное, будет меньше работы у председателей комитетов, которые освободились. А так каждый депутат находит свою работу и посвящает время депутатским своим полномочиям. Лично у меня она не уменьшится, не убавится от того, что у нас в комитетах поменялись председатели. Я сегодня член комитета по бюджету и финансам, член комитета по фискальной реформе с совещательным голосом и член комитета по аграрной политике тоже с решающим совещательным голосом. Так что у меня весь график расписан, и от того, какой председатель поменялся, для меня это мало значит. Спасибо большое. Вы занимали ранее позицию председателя комитета по аграрным вопросам. Расскажите, пожалуйста, предварительные короткие итоги работы за год профильного комитета. Спасибо. По предложению фракции «Униго Прогресс» я занимал председателя комитета аграрной политики. Мы год работали. Я думаю, совместно с депутатами, членами комитета мы работали плодотворно. Это доказывает, что мы принимали более 700 законов, проводили более 40 заседаний. Были у нас и выездные комитеты часто, так как у нас включался ведение комитета регионального развития. Основные вопросы это в регионах. Это чистая питьевая вода, земля, пастбище. По этому вопросу у нас часто проводили мы выездные комитеты. На месте решали вопросы, на месте принимали решения. Несколько раз я встречался с международными донорами, такие как МФСР, ИФАД, ПРООН, которые непосредственно поддерживают развитие сельского хозяйства и продовольственную безопасность. В этом плане мы проводили работу. В данное время остается 3 основные вопроса по закону. Это первое, водный кодекс, который
принята в пятом созве в двух чтениях. До сих пор она висит. Мы отправляли несколько раз в правительство, они и откладывают по письмам премьер-министров. Второй вопрос – это трансформация, который более 42 тысячи наших граждан построили, не имеют в руках документа. Надо решать данный вопрос в этом плане. Мы решение комитета отправили решение правительства, чтобы создать межведомственную комиссию. Она создана. И третий вопрос – это идентификация. Закон есть, де-факто он не работает. До сих пор в срок, предусмотренный в законе, мы не завершили идентификацию. Только что начали, и то оно под сомнением, опять же там по качеству бирок есть вопросы. Выходит в интернет-сайтах, что некачественные бирки поставлять получили. В этом плане есть работа. На данный момент сейчас вот проводится процедура голосования по избранию 5 председателей комитетов профильных. Ваша фракция какие кандидатуры представила и на какие профильные комитеты? ОНГ «Прогресс» представила по двум комитетам своих кандидатов. Джамалдин Ислам Зиядинов, он отозвал свою кандидатуру по бюджету финансам. Сейчас остается Тынштуграем Шайназаров, который по закону, по основному закону Конституции, передается именно оппозиционным фракциям. Это бюджет, финансы и правоохранительный комитет. Вот на должность председателя комитета по правопорядку также выдвинута и от Республики Атаджурт Мирлан Джончуроев. Как вы думаете, каковы ваши шансы занять председательство в этом комитете? Преждевременно я не могу что-то сказать, но я хочу сказать, что оба кандидата недостойные, оба кандидата по законотворчеству, коллеги достойные. Но я думаю, было бы рациональное распределение, было бы всем, если распределили комитеты и вице-спикеров, если Республика Атаджур занимает председатель комитета по бюджету финансов, то было бы приемлемо, чтобы комитет по правоохранительным органам занимал ОНГ «Прогресс». Я думаю, это покажет результаты голосования. Спасибо большое. Здравствуйте. Ваша кандидатура представлена на должность председателя комитета по социальным вопросам. Ваше видение в случае избрания? Биз азыр Кудай буюрса шайлоонун астында турабыз. Кудай буйруп, если шайланып калсам социальный комитетке, бизде билесиздер социалдык вопростор аябай көп. Эми мен ошол биздин элибизге керектүү мыйзамдарды карап, колубуздан келишинче Кудай буйрса болгон күчүмдү жумшайм го деген ойдомун. На этом у нас все. Вы смотрели программу «Күн тартибинде». И сегодня у нас в Джоур-Кенеше проводится процедура голосования председателей 5 профильных комитетов, о результатах которых вы можете ознакомиться на официальном сайте kenеш.kg. Спасибо за внимание.